Информация из данного видеоролика не может служить основанием для начала, изменения или отмены терапии. Ознакомьтесь с инструкцией по медицинскому применению препарата, проконсультируйтесь с врачом. Здравствуйте, друзья! Сегодня хочу вам рассказать о такой реакции организма, как кашель, и о препаратах, которые предназначены для борьбы с ним. Кашель. Частенько с ним встречались, да? Поперхнулись пищей – кашель. Грипп – кашель. Пневмония – кашель. Он может досаждать, надоедать, изматывать. Казалось бы, прими препарат от кашля, и все окей. Но так ли? Давайте разберемся. Для начала поймем, что же такое кашель и зачем он нужен. Кашель – это форсированный, то есть усиленный выдох, инициируемый кашлевым центром в продолговатом мозге в ответ на раздражение рецепторов дыхательных путей в носу, придаточных пазухах носа, глотке, гортани, трахее, бронхах. Рефлекторная дуга кашлевого рефлекса следующая. От разветвлений блуждающего и верхнего гортанного нервов, слизистых оболочек гортани, трахеи и бронхов, через кашлевой центр в продолговатом мозге и двигательным нервам, нижнему гортанному, диафрагмальному и спинномозговым. Физиологический смысл кашля – в очищении дыхательного тракта от посторонних веществ и предупреждении механических препятствий, нарушающих проходимость воздухоносных путей. Происходит это стадийно, включает в себя три фазы – инспираторную, компрессионную и экспираторную. Первой фазе предшествует кашлевое раздражение, характеризующееся субъективным чувством трахеобронхиального зуда, за которым следует ощущение в необходимости кашля. Во время рефлекторного открытия голосовой щели происходит глубокий форсированный вдох с участием всех инспираторных мышц. Объем вдыхаемого воздуха может варьировать от 50% дыхательного объема до 50% жизненной емкости легких. Длительность этой фазы около 2 секунд. В начале следующей фазы рефлекторно закрываются верхние дыхательные пути, голосовые связки и голосовая щель. Затем происходит резкое сокращение экспираторных мышц, внутренних межреберных и брюшных. Фаза характеризуется быстрым повышением внутригрудного и внутрибрюшного давления приблизительно за полсекунды. Для эффективного откашливания необходимо повышение внутригрудного давления минимум до 40 мм ртутного столба. Приблизительно через 0,2 секунды после завершения периода компрессии голосовая щель рефлекторно открывается, создается перепад давления, и турбулентный поток воздуха резко выбрасывается из дыхательных путей, увлекая за собой содержимое бронхов. Отмечается серия форсированных экспираторных маневров. Движение воздуха приводит к вибрации вокальных хорд, стенок, гортани, трахеи, что создает характерные кашлевые звуки. Объемная скорость воздушного потока достигает 12 литров в секунду, а внутригрудное давление может достигать 300 мм ртутного столба. Резкое повышение внутригрудного давления в эту фазу кашля может привести к различным осложнениям, таким как пневмоторакс, то есть попадание воздуха в плевральную полость, может привести к развитию сердечной аритмии, может привести к потере сознания, может привести к развитию головной боли, также может привести к разрыву пищевода, расхождению краев операционной раны и недержанию мочи. То есть, несмотря на то, что кашель – это полезная реакция организма, он может привести к неблагоприятным последствиям для здоровья и жизни. Поэтому иногда кашель необходимо облегчить или ликвидировать. Но как? Принципиально для назначения терапии выделение двух характеров кашля – сухой и влажный. Сухой, он же непродуктивный, характеризуется отсутствием мокроты, которая представлена у влажного или продуктивного кашля. Кстати, наличие мокроты – это всегда признак патологии, потому что в норме из нижних дыхательных путей не выделяется никакого содержимого. Если кашель сухой и мешает пациенту, с целью его купирования назначают противокашлевые препараты, разрывающие рефлекторную дугу кашля, о которой я говорил ранее. Лекарственные препараты, содержащие вещество бутамират, не надо путать его с бутиратом, воздействуют на кашлевой центр в продолговатом мозге, подавляя его активность, и немного расширяют бронхи, облегчая дыхание и снижая стимуляцию кашлевых рецепторов. Другое вещество, подавляющее кашлевой рефлекс, это приноксдиазин. Он воздействует в основном на периферическую часть означенного рефлекса за счет, далее цитата из инструкции по медицинскому применению препарата, местно-анестезирующего действия, которое уменьшает раздражимость периферических чувствительных кашлевых рецепторов дыхательных путей, бронхорасширяющего действия, благодаря которому происходит подавление рецепторов растяжения, принимающих участие в кашлевом рефлексе, незначительного снижения активности дыхательного центра без угнетения сознания. Тут хочу сделать оговорку,
что если по бутамерату довольно много исследований, в том числе имеющих доказательную силу, то по преноксдиазину ничего внятного найти я не смог. Да и тот факт, что только один производитель поставляет в Россию данный препарат, навевает подозрения. Еще одна группа противокашлевых препаратов – это наркотические средства, но о них в данном видео рассказывать не буду, чтобы потом мне не пришили пропаганду наркотиков. Самое главное, что стоит помнить, прием противокашлевых препаратов при продуктивном кашле не рекомендуется, равно как и сочетание противокашлевых препаратов с улучшающими отхождение мокроты. Теперь поговорим о препаратах, улучшающих отхождение мокроты. Есть принципиально два пути по улучшению дренирования мокроты. Это уменьшить ее вязкость или увеличить активность ресничного эпителия бронхиального дерева с целью ускорить ее транспорт. Большинство препаратов решают и одну, и другую задачу. А теперь по порядку. Карбоцистеин разрывает связи в компонентах мокроты, способствуя ее разжижению, способствует восстановлению слизистой оболочки, восстанавливает секрецию иммуноглобулина А, что повышает специфическую защиту, активизирует деятельность ресничного эпителия. Ацетилцистеин также разрывает связи в компонентах мокроты, оказывает антиоксидантное действие, за счет чего защищает клетки от повреждающего действия свободно-радикального окисления, а также способствует синтезу глутатиона, недостаток которого и приводит к повреждению печени парацетамолом, о чем я говорил в прошлом видео, ссылка в правом углу экрана. Амброксол стимулирует активность ресничного эпителия и усиливает продукцию сурфактанта. Это смесь поверхностно активных веществ, выстилающая легочные альвеолы изнутри, которая препятствует слипанию стенок альвеол при дыхании за счет снижения поверхностного натяжения. Про известный многим бромгексин расскажу только то, что в процессе его метаболизма в печени образуется амброксол, про который я только что рассказал. Да, и основной принцип применения препаратов, улучшающих отхождение мокроты, запивать их надо большим объемом жидкости. В этом видео я попытался в доступной форме рассказать про препараты, используемые при терапии состояний, сопровождающихся кашлем, чтобы у вас было больше понимания, почему врачом или фельдшером назначается тот или иной препарат. Если есть вопросы или что-то стало непонятным, пишите в комментариях. Не занимайтесь самолечением. Будьте здоровы. Информация из данного видеоролика не может служить основанием для начала, изменения или отмены терапии. Ознакомьтесь с инструкцией по медицинскому применению препарата, проконсультируйтесь с врачом.